Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Прайм Тайм. Є у мене питання по договорам вивозу мусора, які дорожні заключають ОСББ, очевидно, з пожерею, або з організаціями, які в стані надавати ці услуги. В частности, получила предупреждение два или три месяца назад это ОСББ Фортеса, это за 30-м садиком, это Казахская слава дома 20, 22, Бульвар Свободы 47. Проблема какая? Значит, завалены наши контейнера ветками, листьями. Подъезда к, к двум контейнерам практически нет. Два контейнера мы не можем вывести уже, наверное, полтора месяца. Мы не можем туда доехать. Мы просим... Э... Протокол составлять? Мы под попереджением мы дали. Теперь по, Теперь следующий наш шаг будет протокол. Но ну, это касается всех ОСББ, потому что я так понимаю, что ни у одного ОСББ нет заключенного договора на вывоз смета, листьев и прочего. Это касается э, домов, <coughs> по которым есть депутатское завернение по улице Заводской, 2, 4, 6. Там та же ситуация, там контейнеры засыпаны ветками. Вот. И вообще мусор возле контейнеров площадок, тот, который должны вывозить по договорам либо ПЖРЭО, либо те организации, с которыми ОСББ должен заключить свой договор, вот. Это один из, будем говорить, самых серьезных и таких вопросов, по которым есть массовое недовольство у людей. Ветки своевременно вывозить, очевидно, не получается. Они сложены непосредственно возле контейнеров. И люди ну, просто выбрасывают мусор, не доносят до контейнера. Контейнера не заполнены, контейнера вывозятся сейчас, переполненных контейнеров нет, даже на утро, на понедельник. Поэтому тут еще и человеческий фактор. Ну вот такие вот у нас вопросы. производилась уборка снега, посыпка дорог и внутридомовых, и всех пешеходных переходов и площадок. Ну, насколько я знаю, вроде бы проблем... Вопросов... вопросов... не было. Да, вопросов не было. Все прошло вроде бы нормально. Также производилась уборка и расчистка улица мусора. В плановом режиме производится, производится обрезка деревьев. По обрезке деревьев остается вопрос, который никак не может сняться. Это уборка после обрезки деревьев опилок, прежде всего, потому что крупные ветки забрали, увезли, там продали, понятно. Остаются опилки, которые никому не нужны, и остаются у нас мелкие ветки. Вывезем ветки, вывозятся они, будут вывозиться. Ну, в объеме сразу мы не можем вывести все стопроцентно, потому что обрезка идет у нас много подавительных работ, потому что и работы ведутся с отключением электросетей и других коммуникаций, чтобы не повредить и не нарушить тех, технического процесса там, или освещения домового, домового и домового освещения преддомового. Так. Заявок по текущему ремонту поступило 236, выполнено 95%, заявки в основном по отоплению, водоснабжению. На сегодня у нас произошел на выходных такой случай из ряда вон выходящих, произошло воровство систем канализации в подвале по улицам Гарина, 31 и Шевченко-15. Были украдены по Гагарина более 10 метров чугунные трубы и по, Гагарине, по Шевченко 15, там тоже около 8 метров. Что самое интересное, работы в подвале, так было ночью. Но никто почему-то не услышал, если слышал, почему-то никто не среагировал, не позвонил. Почему не... доступ был в подвал вообще? Ну, в подвал двери закрываются, там замки чисто символически закрыты. Но... Сколько у вас вообще люков своровано? За... Владеете информацией примерно? В 2016 году 32, 32 единицы. Это касается э, чугунных. Значит, ну, естественно, ничего не нашли. Вот, в милицию мы, естественно, оформляем документы, протоколы, пакет документов, расчет нанесенного ущерба. Ну, на сегодняшний день, как говорится, результата нет. Удивительно другое. На прошлой неделе значит, у нас украли 11 железобетонных крышек. Те, которые мы сами изготавливаем и устанавливаем на зеленой зоне, ну там, где это возможно. Вот. Для какой цели сложно понять, ну вот такой случай был. Оформлен полностью пакет документов по постановлению номер 20 льготы и субсидии почти на всю сумму задолженности. То есть с учетом текущего потребления ноября 1 миллион и с учетом той задолженности 530 тысяч, которая у нас существовала до этого по потребленной электроэнергии, значит, при прохождении этого зачета значит, водоканал долгу за потребленную активную электроэнергию иметь не будет, а это уверенное электроснабжение и это уверенное и непрерывное водоснабжение населения города. Была у нас кража на прошлой неделе, залезли в абонентский отдел, украли два монитора. Ну, нам с нами поделился водоканал записями с видеокамер, у них есть. Там видно этого человека, который открыл дверь, туда зашел, ну, отмычками, по всей видимости. Эти все материалы, заявления и все в милиции, ну, идет следствие. Экономическая часть у нас, оплата за газ в этом месяце 15 миллионов, мы проводим через защиту протоколами. Ну, проблема, как обычно, остается в том, что они относят эти деньги в счет прошлых долгов. И ни на какие уступки в этом плане не идут. То есть мы погасим в этом месяце этими протоколами старую задолженность, за исключением долга там бюджетных организаций старого. Но этот долг нам и нужен, потому что если будет реструктуризация задолженности, у нас должна быть какая-то сумма на случай юридических неурядец по этому закону. Я пытался провести дважды собрание для того, чтобы объяснить людям источники повышения тарифа, но это бесполезно, потому как слушать никто ничего не хочет, поэтому я... Если разрешите, несколько минут займу. Значит, ровно три года назад предыдущий директор КПРТП попытался поднять тариф, пересчитать. Значит, его опротестовали в суде из-за нарушения процедуры, рассматривая, рассматривая значит, такое повышение тарифа, как регуляторный акт. Я пришел на пост директора, собрал собрание, и пообещал людям, значит, продержаться как можно дольше на этом тарифе, выставил определенные условия, вот менял кадровую политику, экономили все, что могли. Прошло три года на этом тарифе. То, что никто не сказал спасибо за это, значит, это меня не удивляет. Удивляет то количество дерьма, извиняюсь, которое вылилось на всех сотрудников предприятия. На всех. На дворников, на сторожей, на контролеров. Оказывается, эти люди там не нужны вообще. Их нужно выгнать, поэтому и не надо платить им зарплату. Значит, хочу сказать, что если посчитать полностью то, что должно быть, повышение зарплаты, заключение всех договоров до на обслуживание, то тариф нужно поднимать на 93%. Я решил, что мы будем вместо отсутствующих, уходящих в отпуск, организовывать дежурство. Будем всех из работы выполнять своими силами. В общем, правдами и неправдами, за счет сэкономленных средств, мы решили этот тариф озвучить на уровне 60%. Значит, то, что мы получили в ответ, это просто ужас. Поэтому значит, я дал задание бухгалтеру, она посчитает полностью Тариф тут какой должен быть, от тех 93%, которые я говорю, я предоставлю городской совет для того, чтобы его можно было проверить, и для того, чтобы вы, вы, ну, каким-то рефером или судьей в этом вопросе выступил исполком, фин.отдел, который посчитает. То есть я собираюсь работать со своими людьми на нереальном тарифе. Это 60% поднятия. Нереальный тариф. Значит, при этом от меня требуют всех выгнать и самому уйти. Пожалуйста, когда я предлагаю значит, взять на так называемый аутсорсинг, охрану рынка, уборку, если здесь такая, ну да, действительно, фонд зарплаты приличный в свете повышения, то когда значит, частные предприниматели начинают считать, то убирать и, и охранять рынок, и их узнужды, если взять, нужно повысить тариф всего на 14%. На 14%. Возьмите на себя охрану, уборку. И если там такие бешеные деньги, то ни в чем себе не отказывайте. Пересчитывают. Не хочется. Самим охранять не хочется, убирать не хочется. Хочется, чтобы коммунальное предприятие работало бесплатно. Причем по 12 часов в день. При том, что некоторые частные предприниматели, особенно которые торгуют промтоварами на рынке, приходят на полдесятого на работу и уходят оттуда в час дня. При этом жалуются, что на рынок не ходят покупатели. То есть приучая годами о том, что их на, работе, на рабочем месте уже нет в 2 часа дня, они жалуются, что люди не ходят на рынок. Обвиняют во всем КПРТП. Сами работать не хотят, хотят работать, чтобы мы работали, продолжали как работали, но бесплатно. Есть интересные это уже предложения, очень деловые и такие просчитанные. Значит, звучит примерно так. Поскольку это городской рынок, не частная, а городской. Ты пусть город и оплачивает работу предприятия. То есть не частные предприниматели, которые там зарабатывают деньги, а город. То есть гениальные вещи предлагают. Давайте людей соберем, пообщаемся. Если люди захотят, пожалуйста, пусть берут рынок управления, пусть несут ответственность за охрану, за безопасность, за чистоту, за свет. На прошлой неделе показал, что город к концу недели так плавно окунулся в первую волну по заболеваемости острыми респираторными вирусными инфекциями. Значит, если в начале недели был, была закрыта, был закрыт лицей, потом еще одна школа, то к концу недели была необходимость закрытия еще двух школ. То есть, учитывая то, что заболеваемость в принципе по городу возросла, и лабораторный центр ведет ежедневный мониторинг по заболеваемости. В структуре заболевших, ну, конечно, преобладают это детское население. Ну, Егор Борисович принял решение о том, что на недельку мы... Я владею. Да, мы согласовали. Да. Он со мной согласовал. Да, конечно. Все правильно. Есть, Я считаю, это... решение правильно было. Да, это правильно, потому что ну, как бы рост интенсивный, и он каждый день, динамика роста ну, заметная. Поэтому своевременно на, на недельку прекратить, разобщить. Я так понимаю, у нас в реанимации детей нету сейчас таки То есть заболеваний легочных, пневмоний там серьезных нет пока. То есть просто ОРВИ, я правильно понял, да? Пока, пока, да. У вот мы общались уже и обсуждали, Планируется то... начало занятий с понедельника следующего. Ну, это опять же мониторинг. Мы с лабораторным центром тоже обсудим это, посмотрим, как они, ну, то есть они ведут эту заболеваемость подсчитывает каждый день и с СМСЧ тоже то же самое по обращаемости какая обращаемость будет то есть нужно четко конкретно понимать что у нас будет к концу недели то есть если будет снижение то конечно да тогда возврат на учебу ну а так в принципе ничего по продаже продуктов питания есть у нас какие-нибудь заражения отравления Пока, слава богу, все нормально, все спокойно, то есть таких никаких ситуаций не было по заболеванию кишечными инфекциями, которые были бы связаны у нас или с местами общественного питания, или э, приобретены в роздребной торговле, то есть магазины, пока таких не зарегистрировано. Ну, хочется, конечно, обратиться уже заранее к людям о том, что начинается, вот учитывая, как везде идет реклама и скидки, и все, которые будут закупки к новогодним праздникам, быть очень внимательными, смотреть все сроки, смотреть на качество самого продукта, потому что, ну, в принципе, к сожалению, мы не можем пока ничем таким помочь, чтобы выйти, допустим, на проверки и посмотреть это все. Поэтому сейчас людям нужно быть самим, очень очіні матері. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.